У станицы Петропавловская Грозненского района Чечни неизвестные расстреляли грузовик «Урал» с сотрудниками Росгвардии. Об этом 24 октября сообщили телеграм-каналы чеченского сопротивления. Затем подтвердили информацию и российские СМИ. Официально известно об одном убитом военнослужащем и еще одном раненом. Однако чеченские оппозиционные ресурсы предполагают, что убитых росгвардейцев может быть больше. Нападающим на росгвардейцев удалось убежать. Их разыскивают сотрудники правоохранительных органов. Как считает глава секретариата съезда народных депутатов Ольга Курносова, подобные конфликты в регионе свидетельствуют о растущем напряжении, которое связано с ослаблением позиции российского диктатора Владимира Путина и главы Чечни Рамзана Кадырова. Сегодня происходит такое параллельное ослабление и того, и другого. Да, постоянные слухи о плохом самочувствии Кадырова и невозможной его смерти. То, что ослабляется Путин, это тоже для всех очевидно, потому что вот этот конфликт, который вспыхнул между Кадыровым и сенатором Сулейманом Керимовым, когда Кадыров объявил им кровную месть, ему за это ничего не было. По словам эксперта, отсутствие реакции на угрозы Кадырова свидетельствует о слабости Путина. Поэтому конфликт начинает разрастаться, из-за чего и можно наблюдать в Чечне такие истории, как расстрел росгвардейцев. Я уж не говорю про общее настроение, да, и когда ты включаешь в России телевизор, то из него столько льется ненависти, что это просто повышает градус этой самой ненависти в обществе. И поэтому все вспыхивает, как спичка. Собственно, вчера это было видно по погромам цыганского поселка в Челябинской области. Ольга Курносова отмечает, что уровень напряженности среди российского населения в данное время настолько велик, что революция в России может произойти в любой момент. Сейчас есть несколько точек, которые могут загораться. Это конфликт Чечни с Дагестаном и Ингушетией и, собственно, конфликт Чечни с Москвой. Все это точки, которые могут загореться в любой момент. Любое событие может послужить таким пусковым механизмом для достаточно разрушительных событий. И когда нам говорят, что нет, Путин твердо сидит, нет. Вот как раз история с Вайлдберрис и со стрельбой в центре Москвы показывает, что Путин перестал управлять Россией. Эксперт напоминает, несмотря на то, что Рамзан Кадыров называет себя пехотинцем Путина, это не означает его приверженность российскому президенту. И сейчас он берет деньги у Путина в обмен на свою лояльность. Это показывает, что сегодня на сегодня Кадыров Путину гораздо нужнее, чем Путин Кадырову. Почему? Да просто потому, что если что-то случится в Москве, Путин не уверен, кто будет его защищать, кто будет защищать его власть. И ему кажется, что его власть придет защищать Кадыров. На мой взгляд, это непонимание Путиным реалий, но Путину так кажется. Однако рано или поздно Чечня может выявить желание отделиться от Кремля. Эксперт не исключает, что при ослаблении Путина вероятно то, что и сам Кадыров может объявить о независимости. Ведь российский диктатор сейчас гораздо слабее, чем хочет казаться.